Диплом мастера школы китайского монастыря Шаолинь получил впервые чеченский боец Турпалали Джабраилов. Сегодня он принимает поздравления от родных и близких и строит планы открыть школу ушу в Грозном. Об этом многие не знают, но правда в том, что китайская ушу содержит ни много ни мало 12 мусульманских стилей. Один из них, синьцуань, в переводе означает «дух кулака и мысли». Именно в нем, в китайском провинции Хинань, свой диплом защитил Турпалали Джабраилов. На первый взгляд, эти приемы ничем не отличаются от традиционного ушу, но Турпалали знает, из какой мусульманской культуры пришел каждый из них. Синьцуань начали изучать в Китае в 18 веке после арабских завоеваний. И сегодня хранитель боевого искусства, китаец по происхождению и мусульманин по вероисповеданию. В числе других и с ним встречался Турпалали в Китае. Несколько приемов, может быть, и зря, мы попросили показать и для нас. Я стою лицом к тебе, ты наносишь прямой удар. Это, как бы, это. Раз, а вот ты выворачиваешься. Это. Вот так, когда идет. Турпалали занимается больше 30 лет. Он считает, что настоящий его смысл раскрывается, когда ты остаешься один на один с соперником. Ушу – это искусство войны, а не спорт, подчеркивает мастер. Это дальнейшая ступень ушу, как воинское искусство, как такой огромный мир, в котором есть все буквально. И вот именно карате и другие направления, это, конечно, есть те рычаги, которые пришли именно от ушу, от Мекки, воинских боевых искусств Шаолиня. В китайской провинции Хинань Турпалали Джабраилов встречался с мастерами ушу. Для него это стало исполнением его главных целей в жизни. В знаменитой международной академии при монастыре Шаолинь он с отличием защитил свой диплом и получил звание мастера. То, что я побывал и удалось мне сдавать экзамен там и тренироваться вместе с монахами Шаолиня, для меня это исполнение моей мечты. И для меня очень важно, что это произошло не когда-нибудь, не 20 лет, а именно тогда, когда я уже осознаю, может быть, на этом этапе, что такое воинские боевые искусства. Мастерство Турпалали проявляется во время медитации. Несведущий может сказать, что это всего лишь бессмысленные движения. Но искусный боец знает, только побывав в состоянии гармонии души и тела, человек по-настоящему становится быстрым. Магомед Изидов, Резван Абдулмуслимов, Вахра Кантаев. Новости.